Всем привет! Опять же, давно не виделись, надеюсь, первый ролик после перерыва уже вышел про бугурты и про броски. Сейчас мы с Ирой покажем, Ира, скажем всем привет. Ну, показала, нормально. Я расскажу, и мы с Ирой покажем про работу щит-меч клинча. То, без чего фехтование современное дуэльное вот, на высоком уровне, оно не работает. Потому что правилами бороться не запрещено, клинчевать не запрещено. Всякие вот эти ужимки и прихваты, все, которые я покажу, они официальными правилами и HMBIA, и AMCF, там что попало еще. Короче, бороться можно. Захватывать руки противника, запихивать щиты во всякие места тоже можно. Поэтому этим все пользуются, это выгодно. Если вы ничего этого не умеете, а бьетесь с человеком, который в клинч заходить может, умеет и любит, то вы проиграете совершенно 100%. Потому что, ну, это такая имбалансная штука. Ну, начнем с простого. С входа... кстати, посмотрите, Батист Лукура, когда приезжал в Москву, маленький француз, мы с ним уже чего-то про клинчи начали говорить. Так что, если интересуетесь темой, посмотрите еще и с ним ролик. Вот, ссылка в описании. Сейчас начнем с более базовых моментов. У нас в руках баклеры мягкие, но делается это с небольшими оговорками, с любыми щитами, ну, разумных размеров. Баклер — это просто для наглядности, чтобы вы видели, что куда идет, кто за что куда хватает. Ну, начнем с входа в клинч. Вот стоит Ирина. Ну, кстати, да, давайте сразу. Ирина не фехтовальщик, поэтому как бы будем ее управлять по ходу, как стоять, как бить. Давай встанем чуть-чуть в 3/4. Вот нет, ты там стой, где стоишь, и вставь там к квинту. Вот. Ира стоит в квинте, и мне надо к ней прийти в клинч. Лучше. Ира стоит в квинте. Нам надо пойти к ней в клинч. Мы зачем вообще ходим в клинч? В клинч мы ходим, чтобы нас не били, чтобы мы контролировали вооруженную руку противника, а он нашу руку не контролировал, и мы могли наносить удары. Ну и входим. Противник правша. К левшам, кстати, в клинч не залезть никак, мы не сможем проконтролировать их руку. Нам нечем. С той стороны у них тоже щит. Входим мы все время в клинч, стараемся в квинте. Причем перекрываем максимально огромный сектор. Вот прям вот такой. Чтобы до ножек наших было или далеко доставать. И чтобы самый быстрый удар, то есть прямой мне в голову, от него я был закрыт. Сближаемся мы решительно. То есть вот мы стоим либо на дистанции, где... Никуда не ходи за мной, не ходи. Стой в квинте дальше. Просто ножку подсогни и стой. Либо мы стоим на дистанции, где Ира вынуждена бить практически одиночные удары, то есть далеко. Либо мы уже вшагиваем смело вперед. Первый принцип, самый главный, который надо усвоить, вот когда вы входите в клинч, там, не разбирая конкретные случаи, это для наглядности положу щит. То, что первое, что нужно сделать, вот вы шагнули, это не запихивать куда-то руки, научиться, не пытаться руку как-то поймать, а это просто взять ладошку и положить на предплечье. На предплечье, либо на кулак, либо под локоть. Как-то вот так вот просто законтролировать руку. Мы пока не идем дальше глубоко, не пытаемся бороться, мы просто контролируем руку. Вот этого во многом будет уже достаточно. Потому что вот за локоток взяли, и в принципе Ира меня теперь бить не может. Вот, у меня локоть выключен. Все, либо за ладошку. Тоже пришли, вошли, тук, взяли ладошку. Мы не хватаемся, мы не пытаемся как-то удержать ее. На это судьи точно обратят внимание. Просто вот ладошку берем. Будет потом, что, кстати, судьям ответит. Я вот так вот делал. Я просто руку сюда принес и все. Вот. И взялись. То есть не пытайтесь щитом удержать руку противника.
Тоже частая ошибка. Люди видят, что вот в клинч надо входить, и такие, раз, сюда руку поставили. А это никак вам не поможет. Точно так же там Ира пробьет вам в корпус. Там, короче, щитом вы не удержите ничего. Чтобы щитом что-то удержать, это надо запихивать его в большой щит вот как-то вот так. Это очень тяжело. Ну, поэтому первое правило: шагнули, сразу раз и контролируем ручку. Дальше. Где моя правая рука? Правая рука на плоскости щита. Для того, чтобы Ира меня не поймала. Чтобы я выбирал момент в дальнейшем, в который я буду наносить удар. То есть я ни в коем случае не вхожу сразу с ударом. Я удерживаю квинту, перекрываю сектор. И пока я не проконтролирую руку, пока я не почувствую себя в безопасности. А вот представим, что Ира там в клинче не умеет работать. Она так будет щит держать. Все, у меня есть контроль. Мне ничего не страшно, я беру, бью в ногу. Развернемся. Бью в ногу и возвращаю. Вот это классический случай, когда противник не умеет в клинч. Вообще никак. Ну, то есть он не понимает, что делать. И вот так можно делать всегда. Раз, контроль щита. Два, контроль щита. Все, это вот база, основа, с чего надо свое понимание работы в клинче вообще включить. Дальше какие могут быть там развилки событий? Как дальше может действовать противник? Противник может начать вас бить. То есть вы с решительными целями шагнули вперед, и противник может сделать что? И начали как-то бить. Не надо. Щитом бить нельзя, кромкой. Мы же турнирами занимаемся. Там уже бесполезно. Противник может начать бить нам прямой в голову. Потому что, по большому счету, я ее не держу. Да, просто взять и опустить сюда руку. Ничего страшного в этом нету. Если вы все еще удерживаете здесь квинту, а вас противник пытается просадить как-то, то накрываем своей рукой сверху, разворачиваемся чуть-чуть внутрь и давим на сгиб. Клинок противника у нас на плече, нашим защищенным доспехами. Раз, утащили, и можно бить. В принципе, уже отсюда выбраться противнику не представляется возможным. Бьем. Второй вариант. Выдергивает руку и начинает бить в ногу. В квинту. Я вшагнул. Я не держу крепко, ее можно убрать. Ира дергает руку назад, бьет, накрываем сверху. Вот, по-моему, с Батистом, когда ролик был, мы как раз этот вариант рассматривали, когда мы накрываем руку. И точно так же вытягиваем чуть-чуть назад и наверх. Меч у нас запутывается здесь. Из этой ситуации тоже уйти никуда нельзя. Дальше только от судей зависит, в какой момент они остановят бой. Если не остановят, можно бить, пока не кончится. Потому что противник ничего сделать не сможет, вы им же защищаетесь от него же. И у него рука на изломе. То есть можно делать ужасные вещи. Вариант для противника. Ну и да, нормальные люди, в общем-то, когда у них здесь контроль руки, когда здесь квинта, они прямой удар по вам бить не станут, скорее всего. Потому что любой прямой удар, что в ногу, что вам в голову, ну или там, допустим, вы меч убрали и пропустили в голову. Вот, бей в голову. Сейчас. Всегда кончится зажимом вашего меча, причем крайне неприятным. Либо сверху вас наклонят, держи крепко за меч, бей меня в голову. Тук. Либо бей меня в ногу. Пошли. Бей, ну, вырывай, бей меня в ногу. Либо вы... Либо ваш меч с рукой прихватит снизу. Поэтому самые ушлые стараются бить обратные удары. Но если они не склонны ходить в клинч, обратный удар. Взяли и попробуй ударить обратный удар. Обратный оттуда, да. Как-то так. Если на сближение, либо когда вы уже стоите в клинче, вам бьют обратный удар в голову, то делать все очень просто. Вы берете, вот давай на сближение, например, квинт, стой, и бей обратный удар. Мы берем, ну не надо так делать страшно, я сам спихну, если надо. Винта. Вот вы вошли, противник либо остался
стоять в квинте, либо попытался на входе, вот пока вы входите, пробить вам руку. Замахнись и попробуй попасть мне в предплечье, когда я буду входить в клинч. Переводим на терцию и точно так же скидываем руку. Еще раз. Либо вошли, квинтом, либо вошли. Куда-то сразу пошла. У вас ручка здесь, вы держите за предплечье, то все в порядке. Вы можете работать и контролировать. Если вам отдали плечо снизу, то можно скидывать в сторону, бить обратный удар. Если противник еще на входе пытается спастись тем, что бьет вам в руку, входим, не тыкни меня, сделай как-нибудь красиво. Там, замахнись и ударь. Нет, в руку. Переводим на терцию. Опять контроль плеча и переводим обратно в голову. В таких случаях, как делается перевод на обратно в голову? У нас была квинта, мы перевели на терцию, прижали к себе поближе и вывели на обратный в голову. Понятно, что сейчас я рассказываю без совсем уж нюансов. Мы сейчас вот этот клинч охватим практически целиком весь в одном довольно большом ролике. Все равно все нюансы не нужны. И либо человек вот почувствует, как там работает чего, либо, ну не знаю, на тренировке придите. Вот, поэтому сейчас просто как оно бывает. Дальше. Мы контролировали, ну, стань опять квинтом, мы контролируем противника на средней дистанции, здесь хорошо, все хорошо. Если противник теряется, мы можем его бить, он нас захватить не может, пока не пойдет сам вперед. То есть мы фактически на полусогнутых руках контролируем, какие-то гадости делаем, это и для полубоя нормально. Вот такая дистанция. Дистанция контроля. Мы ладошкой щупаем противника за руку, по-всякому пытаемся его как-то развести и сами потихонечку накидываем удары. Давай поближе к центру кадра вернемся. Если противник ушлый, он полезет в клинч. И с ним в такие игры лучше не играть. Как он полезет? А он прыгнет на вас. Минус ставь. Вот только вы к нему полезли, лезь ко мне в руку. Не-не-не, левой рукой своей. Вот ладошку второй. Раз. Он даже думать не будет. Он первое, что сделал, он знает, что спасения нет другого. Он сразу прыгнет в вас. Бочь, контроль. Все очень просто. Это шаг вперед, разворот корпуса. Мы одновременно убираем свою вооруженную руку и блокируем вооруженную руку противника. Просто запихиваем щит под мышку. Еще раз к квинту и входи ко мне контролировать предплечье. Тук, взяли. Все, теперь Ира меня бить не может, а я все еще бить ее могу, потому что я руку успел убрать. И точно так же. Например, у нее большой щит. Я упираюсь, надеюсь, там видно, в кромку предплечьем. И иногда как-нибудь обманываю. Пытаюсь пробить ногу. Работа трудоемкая, зато ненаказуемая. Из такого положения Ирина бить не может. Это вариант раз. Вариант, когда мы входим сразу глубоко. Потому что вот эта вот контрольная дистанция, он хорош, когда люди устали, когда у вас профбой, или, может быть, там в бугурте вы стоите, надо поглядеться. И в клинч никто не хочет. Тогда так вот контролировать руку нормально. Если у вас турнирный бой идет, то вам не избежать того, что надо идти сразу вперед дальше. То есть квинта берете и входите сразу вот сюда. Если противник не умеет в клинч, он так и останется. Его можно будет сразу бить. Тоже от судей зависит, можно локоточек согнуть и прижать поплотнее. Если судьи совсем дают делать всякое, квинту встань, то можно прийти, законтролировать меч, вставить руку и натянуть все вот это хозяйство себе на шею. И тогда контроль будет совершенно полным. Вот если противник вам за рукой не полез, то здесь можно спокойно наносить удары. Бам, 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 бам. Ну, какое спасение для противника и вообще как это контриться.
Как только к вам полезли в руку, напоминаю, надо сразу прыгнуть вперед, попытаться запихнуть руку под мышку. Ну, прям по локоть прыгай. Прям. То есть развернуться и запихнуть. Ну, нет, замыкать там не надо. Обычно это происходит на ранних стадиях. Вот когда до такого еще не доведено, когда я только засунул руку, точно так же делать то же самое симметрично. Прыгай в руку. Тут. Все, и мы стоим как два дурака, такие вот, смотрим на судей, что происходит. Пытаемся бить какую-нибудь ерунду. Такое часто можно видеть на турнирах. Все, нас развели. Пошли дальше. Это вариант раз, запихнуть руку. Умные противники руку вверх не поднимают. То есть вот если я возьму Ирину руку, мне такая халява достанется, я... Ты уж положусь сюда меч. Вверха. Так неудобно будет. Вот. Я руку вверх поднимать не буду. Я буду стараться дернуть вверх и ударить вниз, чтобы у нее не было шанса запихнуть руку мне вниз. Ну вот сейчас попробуй. Захвати руку снизу. Ну решительнее прям. Вот. Я к бедру ее буду прижимать, но ни за что не дам. Ну, все просто. Только если висит. Нет, никуда ты не уйдешь. Ну, единственный вариант нормальный. Сверху тоже не захватить. Вот будешь цепляться сверху, я просто ее беру назад. И все. Можно как-то попытаться уцепиться за наплечник. Ну, за плечо хватайся. Ну, ниже. Вот здесь. И попробовать подержать. Но это тоже ненадолго. Там захват ненадежный. Можно вырваться. Поэтому самый нормальный вариант. Давай. Ты меня схвати. Рук под мышку. Запихнула. Встала. Вот сейчас Ира делает ошибку. Она руку вверх подняла. И поэтому я могу ее схватить. Опусти руку вниз и не давай мне этого делать. Единственный вариант для меня сейчас нормальный. Это встать в левостороннюю стойку. Поднять щит. И подождать, пока Ира меня ударит в ногу. Прямо вот получить вот это вот одно очко несчастное. Прыгнуть вниз за мячом. И забрать меч себе. Вместе с рукой. Вот это единственное спасение. И ждать, пока судьи разведут. Других вариантов нет. Если уж я был столь глуп, что отдал таким образом руку, то вырвать я отсюда довольно трудно. Ну, Ира мне сейчас тоже, она не мастер клинча. Как-то я не рассказываю, прям подержи ее там, цепись, вот как будто не хочешь отдавать мне руку. Вот главное не дать с плеча ее скинуть. Потому что вот, если на локоть, чуть-чуть ослабь, вот если на локоть ее брать, то с локтя, конечно, стянуть уже можно. Поэтому задача того, кто держит, оставлять руку на плече. Ну, вроде того. Вариант от Алексея Петрика. Я такой не люблю, я там больше за айкидо. А у него силовой вариант есть этого события. Как происходит? Два опытных товарища берут квинта, сходятся и даже бить друг друга не пытаются. Они так прыг, тоже прыгай мне в руку, под руку. Тук, развернулись. Вот, Алексей идет дальше. Если там я останавливаюсь в этом и начинаю как-то пытаться руку выдирать, он нет. Дальше идет шаг за спину и чуть ли не бросок вперед, одновременно ударяя, бия по ногам. То есть, Ир, попробуй чуть сопротивляться. То есть вот встань в квинту и прыгай прямо мне в руку, как только я подойду, и тоже прыгни тебе в руку. Раз. Ту. Все, то есть выводим противника из равновесия, вставляем ему ногу, ну, если судьи это позволят, не сочтут это подсечкой. Ну, формально это не подсечка, чего, мы просто руку засунули и ставим сюда ногу и разворачиваем противника целиком. Ему в таком положении за вами тянуться очень трудно, трудоемко и вообще неприятно. Очень трудно контриться, надо быть к этому готовым и делать то же самое. То есть вот как только он к вам прыгнул, надо прыгнуть раньше. Вот и все. Как отрабатывать вот эти все приемы в клинче? Ну, в общем, так отрабатывать. Ходим, квинта, там. Бей прямой в голову и обратно в голову сразу. Раз, два. Законтролировали, сбросили, ударили. Либо там бьем в ногу, бей в ногу. Взяли, достали, ударили. Либо бьем прямо в меч, в квинту бьем. Замахнись нормально. Накрыли, утянули,
ударили. Ну, все варианты, которые перечислены, их можно вычленить и там из ролика с Батистом, и все их отработать. Но, строго говоря, нормально отрабатываются они даже не в спарринге, а желательно на турнирах. Потому что, ну, как мы им научились? Мы попадали в такие ситуации в боях и пытались что-то там делать. Вот то, что я вам сейчас все рассказал, это просто из практики. То есть никакие это не выдуманные приемы. Это вот то, что у тебя начало получаться, ты потом осмыслил и сказал, что вот так тоже можно. А так все это по наитию делалось. Что еще можно поотрабатывать? По большому счету ничего. Можно устраивать спарринги с прицелом на клинч. То есть скорость делаете в 3 раза медленнее, 4, и делаете близкую дистанцию. И стоите с противником аккуратненько, давай попробуем. Просто. Не, здесь часть тоже меня хватает. Попробуй. Бам, бам. Схватила, вырвалась. Вырвалась. И стараемся пропихивать удары, не отдавать свою руку. Ай, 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 ай. То есть вот что-то типа такой работы. Просто лучше делать это в защите. Мы сейчас побаловались. Но опасненько. Можно гардой сунуть в лицо, можно рукояткой сунуть в лицо. Очень внимательно. Поэтому либо в шлемах, лучше в стеганках и с защитой кистей, конечно. Ну ладно, много наговорил. На сегодня хватит. Ира, тоже давай прощайся со зрителями. Давайте нам донатьте, ставьте пальцы вверх, поддерживайте канал. Ну и все, пока, до новых встреч.